Іля, це без сумніву одна з найважливіших подій в житті кожного, саме ця урочистість, як символічний початок нової сім'ї, просто повинна залишити по собі лише райдужні емоції. хочете хоча б на один день стати аристократами, головними героями ефектної та елегантної весільної церемонії в готельно-ресторанному комплексі Аристократ здійснюють мрії наречених про казкове свято. Розкішну атмосферу святу задають красиві канделябри на столах, високі вокали, білосніжні скатертини, хороша жива музика і звичайно вишукані страви. Молодят та весільних гостей пригощає шеф-кухар ресторану аристократ Юлія Краюха. мы будем готовить наши блюда из банкетного меню. Это будет рыбное ассорти и каре из ягненка новозеландского с овощами гриль. Начинаем мы готовить с рыбы. Рыбки у нас идет три вида. На самом деле это очень простое блюдо, но очень вкусное и пользуется популярностью у наших гостей. В это блюдо входит судачок, лосось и палтус. Сейчас мы начинаем его готовить. Для начала мы смажем наш лист гриль оливковым маслом, чтобы сюда выкладывать нашу рыбку Так, теперь палтуса мы э, нарезаем такими брусочками, вот, и выкладываем на наш противень. Палтус. Дальше. То же самое мы делаем с лососем, с филе лососем, только мы его нарезаем такими квадратиками. И то же самое мы выкладываем сюда. Так, все выложили. И теперь судак. Самое, как можно сказать, сложное. Судак мы нарезаем вот такими маленькими на филеечке. Укладываем их в ряд и смазываем нашим соусом. Песто собственное приготовление. Берем соус. И вот так хорошенечко смазываем. 5 минуточек оно пускай промаринуется. А мы заправим эту нашу рыбку еще вот эту. Здесь берем мы просто соль. Смесь спицу перцев обязательно и лимонный сок. Все, что любит рыбка. Теперь судачок. Мы берем судачок и скручиваем в такие как бы рулетики. Для того, чтобы они не развернулись, мы их закрепляем вот такими ленточками из фольги. Вот, и выставляем сюда же. На противне можно запекать разновидность рыб, поэтому мы все делаем на одном противне. Это у нас все готово Рулет из судака мы подаем соусом песто Лосось мы подаем соусом сливочно-сельдереевым Палту соусом бальзамиком. Сейчас мы это все ставим в духовочку запекаться И будем готовить соусы Рыбка наша запекается А мы начинаем готовить соусы Берем сковородочку, ставим сливочное масло. Сельдерей, стебли сельдерея. Мы нарезаем мелко кубиком. Стебли сельдерея, они не должны быть полностью прожаренные, они должны быть хрустящие, Альбенты. Вот, и немножечко мы обжариваем. Пока обжариваются овощи, мы будем добавлять микс специи, ну, и доводить до вкуса и заправлять. Так, это у нас сюда входит соль, смесь пяти перцев, немножко сахара для карамелизации и сок лимона. Так как это у нас рыбка, поэтому лимончиком мы только не жалеем. Сейчас это обжарится, немножко закарамелизируется, и мы заливаем сливочки туда. Так, выливаем наши сливки. Немножко протушиваем. Когда сливочки закипели, то есть полностью, можно уже снимать. Соус у нас готов. Второе наше блюдо мы будем готовить корея нашего ягненка. Сейчас мы это все намаринуем, подготовим и будем обжаривать на гриле. Значит, мы берем коре новозеландского ягненка. Смотрите, какая прелесть. Мы его нарезаем. Нарезаем мы это ребрышки по косточке и выкладываем на разнос для того, чтобы заправить специями очень хорошо. Ребрышки мы промариновываем вместе с овощами. Туда у нас входит баклажан, лук парей, грибочки, сукини, грибочки. Мы берем вот так половинками, Помидоры черри, лук-порей, лук-порей очень крупными кольцами и перчик, перчик и чесночок. Чесночок мы берем в кожуре и разрезаем просто на две Кто-то любит, кто не любит, пишет, тогда. не обязательно. Так, теперь это мы все заправляем нашими специями. Это соль, смесь пяти перцев и наша заправочка фирменная имбирь в собственном соке. засыпаем эти мы обильно поливаем. Ну, естественно ребрышки ягненка без розмарина и кияна, это очень не вкусно. Поэтому мы эти травки тоже обязательно добавляем. Режем мы их крупно. Пока маринуются наши овощи, мы сейчас будем подавать рыбку. Так, мы берем нашу тарелочку золотую. Мы начинаем подавать рыбку. Сначала мы выкладываем лосось. Здесь мы выкладываем наши рулетики. Все. Рыбку мы выложили, начинаем оформлять. Лосось мы поливаем соусом сливочным и сельдереем. Судачок мы оформляем еще соусом песто. Полтус соусом бальзамику. Украшаем наши рукколы. Мы немножко формируем ее в такой европейский шарик. Наше блюдо готово. Приятного аппетита и добро пожаловать в аристократ. Ста банкетне меню для весілля не так вже й просто, але не в ресторані аристократ. Адміністратор закладу допоможе зробити правильний вибір. Поділіться з ним своїми гастрономічними вподобаннями, кількістю гостей і будьте впевнені, всі залишаться задоволеними. Наша рибка готова, і ми приступаємо до приготування наших рибок. У нас є гриль, це ми все викладаємо на гриль і обжарюємо. Овощи у нас обжариваются до хрустящей корочки. Овощи выложили. И теперь ровно. И обжариваем. Несколько раз мы овощи переворачиваем. И делаем такую решеточку красивую. Так как у нас овощи жарятся все по-разному, и мясо тоже, мы сейчас с вами делаем такой конвертик из фольги. Вот. И постепенненько будем складывать туда наши овощи. Наши черри уже готовы. Грибочки наши готовы. Мы их уже выкладываем в конвертик. Ребрышки мы переворачиваем еще раз. Делаем такую решеточку. Овощи и коре наши готовы. Мы начинаем выкладывать. Так как мы в перчаточках все это мы делаем руками. Сначала мы выкладываем овощи такими башенками. Перчик, чесночок, грибочки. Петрушки. Теперь мы выкладываем пюрешечку нашу. И вовнутрь помидорчики черри. веточка розмарина. Пожалуйста, банкетное блюдо наше готово. Приятного аппетита! Ви вважаєте, що всі весілля схожі одне на одне у готельно-ресторанному комплексі Аристократ розвіють цей стереотип? Молодята тут можуть не лише відсвяткувати свою весільну урочистість, а й провести романтичну ніч. Насоложуєтесь розкіші номера шампанським та бездоганним сервісом. Я хочу тебе дарить свою любовь Одному на целом свете Я хочу тебе дарить свою любовь Одному на целом свете Хоть в мире много есть Удивительных мест Это лучше всех Забываю, куда мне приятно что. Какой-то волшебный уют Тут и там Оставляя мечты по местам Мир меняет твоя красота Я его больше не узнаю, не узнаю Зробити ваше весілля яскравим та незабутнім приємна місія готельно-ресторанного комплексу Аристократ тут вміють організовувати казково красиві та смачні церемонії. Рудзинки авторської кухні, вишуканий декор, жива музика. І головне, таке розкішне свято. Ви можете собі дозволити. Вартість замовлення від 350 гривень на одну персону. І завважте весільний бенкет у ресторані Аристократ. Іде в дуеті з подарунком номером люкс для молодят. Романтичну ніч у вишуканому готелі подобає і та пара, яка вирішила відсвяткувати урочистість в іншому ресторані. Весільна церемонія. В аристократі має безліч переваг. Тут приміром можна розмістити гостей з інших міст. Аристократ елегантне весілля з європейським шармом.